Дочке 7,5 месяцев в последнее время начала активно бить левой ножкой на полу. Вот я вам сейчас покажу, да, часто бывает такая ситуация. Малыш лежит на животике, смотрит там вот направо и стукает левой ножкой вот так вот. Говорит ли это об отклонении или нет? Спасибо вам за вашу работу. Это может говорить о наличии асимметрии. Я не могу сказать, что это прям отклонение, но это может говорить о наличии любимой стороны переворота, например. Да? То есть посмотрите, вот со спины на животик, в какую сторону вашей малышке интереснее, удобнее переворачиваться. Чаще всего в таких случаях это левый бок внизу. Соответственно, и вот малышка у вас на кадре вот держит игрушку в правой руке, у нее такой легкий поворот головы вправо, у нее из-за этого таз как бы начинает облокачиваться на левую подвздошную кость, и левой ноге просто, некуда сгибаться, она из-за этого начинает хлопать вместо того, чтобы сгибаться.